Совсем скоро в CSGO выйдет крупное обновление к турниру, который пройдет в Париже. И в нем мы с вами получим капсулы с наклеечками, пропуск зрителя и медаль за прогнозы. Однако в файлах игры были намеки на то, что в этот мажор, как в старые добрые времена, выйдут коллекционные значки 4-й серии. И в данном ролике я предлагаю посмотреть, как приблизительно они будут выглядеть. Так что приготовили свои глазки, смотрим спонсора и погнали! Недавно наткнулся на новый сайт casedrop.net, у которого сейчас проходит занимательное событие, где вы, открывая кейсы, получаете опыт и билетики. И чем больше вы их соберете, тем выше шанс выигрыша в ежедневном и еженедельной раздаче скинов. Сам же сайт относительно новый, и скорее всего для привлечения новых пользователей на нем падает щедрый дроп. Существует большой выбор кейсов, и в будущем станет еще больше. Ну а также тут есть свой апгрейд, где вы можете поменять скин, который вам не понравился. Ну а при пополнении, если использовать мой промокод, можно получить неплохой бонус. Плюс ко всему прочему, команда сайта сейчас устраивает розыгрыш, в котором очень простые условия. Так что не теряй времени и заходи по ссылкам в описании. Итак, еще в октябре прошлого года я выпускал ролик о будущих значках 4-й серии. Разумеется, многие к моим прогнозам отнеслись скептически, однако с выходом ограниченного бета-теста CS2 нам стали доступны названия этих значков и приблизительная дата выхода. На самом деле, зачастую в данную серию паков попадают либо логотипы карт, либо изображения прошлых операций и даже граффити с наклейками. Но, как вы понимаете, уже в виде значка или медальки. И так как в игре есть все необходимые нам изображения, я решил попытаться их создать. Ну, короче, сделать приблизительный концепт, как они будут выглядеть, когда выйдут. Заодно и проверим, попал я в точку или же нет. И первый значок, который будет нас ожидать в паке, называется Хоп. Создан он, как вы понимаете, на основе классического граффити от самих разработчиков, но с небольшим изменением. Название Хоп теперь находится на зайце, и я максимально, основываясь на прошлый опыт подобного значка, сделал вот такой вот приблизительный вид. Далее же у нас идет значок Hello AK. Разумеется, основывается он на одноименной наклейке. Тут особо и говорить нечего, я попросту переделал ее в 3D модель. Следующее же у нас идет Guardian 4. По традиции в данных паках раз за разом разработчики его пихают. Да-да, разновидность данного изображения. То ли традиция, то ли хрен его знает. Ну и наконец-таки первый значок карты в данном паке. Это Vertigo. Разумеется, основывался я на логотипе карты, и скорее всего он и будет приблизительно так и выглядеть. Далее же у нас идет по счету вторая карта в паке, и это Ancient. Тут особо и говорить нечего, кроме того, что над ней пришлось немножечко попотеть в силу сложности своей фигуры, но, по крайней мере, результат вы видите на экране. Ну а следующий же значок, опять же переделка классического граффити под названием Pop Dog. В принципе, тот же опыт, что и с первым значком. А следующий значок в данном паке будет посвящен операции Riptide. Но, увы, тут у меня фантазии не хватило, да и есть ли какой смысл его создавать? Ведь если опираться на предыдущие значки, то там достаточно сильно изменялся вид изображения. Так что и угадать приблизительный вид достаточно сложно. Следующий у нас идет опять же операция, и снова, скорее всего, я бы не попал в точку, однако решил использовать изображение одноименной наклейки, которая присутствует в игре. Ну а результат, как говорил ранее, вы видите на экране. Ну и наконец, третья карта в виде значка в этом паке. На этот раз это Dust 2. Тут и гадалки не ходи, как бы он мог бы выглядеть. Единственное, что это мною добавленный материал и карта нормалей. И наконец, наверное, самый шикарный значок, который будет в этом паке. Это Босс, который основывается как на наклейке, так и на граффити. И тут, ребят, тоже пришлось изрядно попотеть. Не уверен, достаточно будет ли он похож при выходе на мой вариант, но выглядит как минимум сасно. Ну и последний значок — это четвертая карта в этом паке. Разумеется, кто бы мог подумать, это Anubis. И тут на самом деле спорно, будет ли это логотип карты или изображение самого Анубиса. Но, как вы можете лицезреть на экране, я пошел легким и, скорее всего, верным путем.
выбрав при этом логотип карты. Вот такие вот дела. И на самом деле это все. Это были все приблизительные значки, которые скорее всего выйдут либо с понедельника по вторник, или же со вторника на среду. Но я могу ошибаться. В любом случае обновление скорее всего будет уже на грядущей неделе. Ну а если так случилось, что вы смотрите мой ролик в понедельник, то на этой. Всем огромнейшее спасибо за просмотр, и если не сложно, влепите мне лайк за труды. Всем пока и удачи!